Здравствуйте, с вами программа «Экипаж» на первом с Ириной Твердовской, Ресном Шупиняком, Леной Кравиц и Алексеем Мачановым. У нас на тесте Volkswagen Golf GTI, мотор 2.0 Turbo FSI, коробка DSG, киевская кольцевая трасса «Чайка» и, открой маленький секрет, один из лучших автомобилей, которые попадались На тест програмі екіпаж за останні три роки. Це справді вся гра. А знаєте, чому її так добре? Тому що е, вона інтуїтивно відчула, що машина дуже хороша. Машина хороша, як мінімум. Це я вже за неї говорю, але я закінчу репліку. Хороша двигуном серцем, хороша передаточним механізм, що називається коробкою, хороша гальмами. Ну і не надто хороша, тому що це все таки всього голь, так. включая GTI. Не то хорошая всем решта. Но про по порядку. Девчонки, мальчик, смотрите, какой руль спортивный здесь. Какая она, какая она вся такая уютная. Ну, о том, что она красная, я молчу, потому что почему-то, да, принято считать, что все яркие цвета, это удел женщин, но хотя с другой стороны, красная, это ведь спортсм... цвет смелых, это же спортивных людей, правда. Машинка настолько послушная, и она такая легкая в управлении, она такая маневренная, она такая уютная, она такая своя, своя, понимаете, вот... Но... Дошку Но... своя, доску своя. Вот что такое Гольф пятого поколения? Это на 300 веса это достаточно ординарный с точки зрения audi мотор 2.0 turbo fsi прямой непосредственный впрыск с турбиной изменяемая геометрия пустного коллектора 200 лошадиных сил 280 метров на метр в диапазоне от 1800 до 5000 оборотов это что касается двигателя. Передний привод, 17-е колеса. И на выбор два варианта трансмиссии. Либо механическая коробка передач, либо DSG. Direct Schalt g а... Немецкое произведение искусства, за которое... Я, честное слово, не понимаю, почему инженеры не получили за нее какую-то коллективную Нобелевскую премию. DSG это коробка передач зарекомендовала себя хорошо еще на Audi. Все представители СМИ отметили ее очень позитивно и на Audi TT она ставится, кстати, с 2003 года. Так вот ее механизм работы заключается в том, что два сцепления и обе оба сцепления работают в масляных ваннах, поэтому одно отвечает за четные передачи, другое за нечетные. Эта схема работы позволяет экономить массу времени на переключении и при разгоне до 100 километров DSG выигрывает у механики аж 0,3 секунды. Вы представляете, какой это, какой это выигрыш при сегодняшнем темпе жизни? Вы этот спич? Гарни. эти приборчики. Но два раза впало солнце, и я достал в очи такой блик. От так впало сонце, і мене фактично засліпило, Воно воно так блікує, і мені не подобається, що дуже дрібні цифри, і кучно на спідометрі. Воно зливається, от коли ти їдеш, і хочеш подивитися, коли ти швидкістю їдеш, воно зливається, кинув погляд, нічого не зрозумів, Десь стрілка є. Вони дуже щільно там намальовані. Я би їх зробив крупнішими і трошки би розвів. Для цього ну, треба Мар... зробити оптичного лапшичну... капризує. Ну, мені так здається, що він такий капризний на сьогодні. Мені це не дратувало. Я їздила собі, отримувала задоволення. Volkswagen Golf, в принципі, як автомобіль. Меня никогда не вызывал никаких эмоций, ни положительных, ни отрицательных. В ситуации с обычным Volkswagen я до сих пор не могу понять, кто какой балбес придумал вот эти фиолетовые приборы, которые раздражают глаза, особенно в сочетании с красным э, информационным дисплеем в центре щитка приборов. В комплектации GT стоит порядка 36 тысяч долларов. Если хочешь получить автомобиль с мотором, с управляемостью и с тормозами, что очень важно, то Golf GT практически конкурентов просто нет. Потому что для Audi 2.0 Turbo FSI это так, достаточно ординарный мотор. Но даже в версии S3 или любой другой машины, это автомобиль без тормозов. Для гольфа тормоза разрабатывались по заказу Volkswagen отдельно, и автомобиль не только ускоряется, но и замедляется шикарно. А ведь всем известно, что хороший спортивный автомобиль а, в основе философии лежит понимание, что тормоза должны быть мощнее, чем двигатель. Тогда это позволяет исправить любую ошибку, и ты ездишь так, как на Porsche, так, как на BMW M, так, как на Ferrari. Понимаешь, что что бы ни случилось, если ты имеешь хоть какие-то Остатки сірово в слави ти в стані встановити. Що тут насторожило Ось, е, такого пакету відкриттів у Volkswagenі GTI? От бачите, я відщепився, а індикацій нема. Немає індикації, ніхто, ніхто вам не нав'язує. Ніхто вам не нав'язує те, що треба прищепитися. Причому не нав'язує навіть натяком на те, що треба прищепитися. Оці примітивні речі от, в салоні, цей примітивний пластик. Ну, Звинувати мене в тому, що я естет і хочу бути. Ну, от да, ти не да, приходиш в ресторан. красивый, очень красивый интерьер, э, персонал, сервис. Тебе приносят меню, заказываешь обыкновенный украинский борщ, допустим, с пантушками. А он не вкусный. Вот он не понимаешь? И все трачает свою помпезность, цену, вплив, и удовольствие. Да. У тебя одурительная машинка, которая быстренькая, быстрая, маневренная, вся такая уличная, хорошая там подвесочка и клиренс вроде ничего, на бордюр можно заехать. Вот. И когда ты с этим всем уже привык, так. то розовые очки сняли, трезвым взглядом на все посмотрели и начинается, да, вот это вот. Так, что ж тут еще? Угу. Ну, з інших да, боком ну, то... не забуваємо, що це філософія Volkswagen, тобто автомобіля для всіх, чи принаймні для більшості, абсолютної більшості. А в житті не так багато естетів, таких, а це не подобається, це не подобається. Машина класна, машина їде. Хочете естества, тюнінгуйте, платіть ще гроші. А можете без цього не платіть, і не тюнінгуйте. экипаж на первом. У нас на тесте Volkswagen Golf GTI. Один из лучших автомобилей, который попадал в эти руки за последние три года. Партнер программы Балтика 0. Наши ПВБ за Отстегнись и охладись.